Муза вернулась. Муж, ты вернулась? Показала, что ты сегодня будешь зевать, умываться. Изучать запахи. Что еще будешь делать? Отдыхать на солнышке. Муж, мявкни, а? Хвостом. Да, хвостом. И хвост неактивный. Сказать, что ты меня с утра донимаешь? Правильно. Вот так тебе. Вот уже второй раз тебе показываю, что не приставай ко мне. Да, Мус? Ни вправо не приставай, ни влево не приставай, да? Ну, как-то так хвостом энергичнее можешь сказать, что да? Джен,